На Дніпропетровщині реалізується новий закон України про електронні звернення, який набув чинності влітку поточного року, законом України про петиції оговорено, що така форма подачі колективних звернень може бути к кабінету міністрів, к президенту. и к органам местного самоуправления. Есть понимание губернатора Валентина Резниченко о том, что нужно как можно больше общаться с жителями области. Вы знаете, что в области администрации есть контакт-центр, есть горячая линия губернатора, куда все жители области могут обращаться со своими проблемами. Поэтому губернаторам была поставлена задача найти механизм, электронного обращения, так называемый коллективный звернение к губернатору. Так з'явився портал ePetition DPAGo.ua. Він почав працювати сьогодні і вже зареєстрував низку листів пропозицій. Щоб скористатися ресурсом, достатньо натиснути на кнопку створити звернення. Оставляєте ваше обращення тематику. сами определяете количество дней, которые вы даете на сбор подписей. Специально созданная комиссия один раз в месяц обрабатывает все коллективные звернения. Причем, если в случае с петициями, а петиции должны набрать 30 тысяч голосов по закону, в случае с коллективными звернениями, даже если будет один-два голоса, все равно это попадает в эту комиссию, и комиссия должна этот вопрос обработать. Почему это важно? Потому что Таким образом, для нас, как облгосадминистрации, для губернатора, как руководителя области, это еще один канал получения обратной связи от жителей. Это очень важно. Війська область продовжує допомагати мешканцям Сватового. У вівторок на Луганщину вирушила друга машина з 20 -ма тонами шиферу. Три десятки будинків постраждало від вибуху на складі боєприпасів у Сватовому. Люди хвилюються, відновлювати житло потрібно терміново, бо на порозі зима. Президент України закликав усі облдержадміністрації допомогти постраждалим. Наша область практично саме перша на це увагу. И глава Днепропетровской администрации Валентин Резниченко дал задание собрать гуманитарную помощь, строительные материалы и отправить в Луганскую область, в город Сватово. Сегодня отправляем мы вторую машину, это 8 палет шифера. Отозвались различные предприятия, предприниматели, непосредственно физические лица, которые помогают в этом вопросе. Машину завантажили близько 900 листів шиферу. Це те про що просили у постраждалому місті. За словами Ольги, Горб, будівельні матеріали відправлятимуть з Дніпропетровська щодня увесь тиждень. А за потреби і надалі, уже в середу на Сватове вирушила чергова машина. Вона повезла майже 900 мішків з цементом. Сегодня мы отправляем третью 20-тонную фуру, в ней 20 тонн цемента, а всего таких фур будет отправлено минимум 10. Мы каждый день находимся на связи с Луганской даже администрации, выясняем их потребности по материалов и оперативно в ежедневном режиме по поручению губернатора их закрываем. Мы сейчас готовим еще две фуры с металлом, они просят арматуру, сейчас мы берем спецификацию, к концу недели будет отправлено. Загалом область планує отправить постраждалим близько 200 тонн будматеріалів.